Здравствуйте, самые лучшие зрители! Меня зовут Полина. Сегодня мастер-класс совсем простой, но очень важный. Будем приводить в порядок наших помощников для шитья. В лоскутном шитье, да и вообще при работе с тканью, постоянно под рукой должен быть утюг. После каждого шва обязательно все проутюживаем. К большой гладильной доске не набегаешься. И очень удобно небольшую гладильную поверхность постоянно держать рядом. Я уже делала себе мини-гладильную доску из разделочной доски. Очень удобно. Она просто стоит на полке рядом с коробкой для рукоделия. Ее легко достать, а потом также убрать на место. А сейчас у меня завелась еще одна рукодельница. Дочь захотела шить себе одежду. Для изготовления нам понадобится разделочная доска. Можете купить самую простецкую, деревянную в магазине, а можете поискать какую-нибудь подходящую фанерку. У меня хорошая березовая доска. И надо мне еще обновить рукав для глажки. Ему уже 30 лет и 3 года. Им практически не пользовались. Будем делать красоту. Снимаем старый чехол. По нему будем делать выкройку. Оставим старый утеплитель, он нам еще послужит. И добавим несколько новых слоев из холстопрошивного полотна. Это натуральный хлопок, хлопковый ватин. Я сделала дополнительно 3 слоя. Никак к основе их можно не цеплять, они будут сверху прижаты чехлом. А с мини-гладильной доской поработаем по-другому. Сделаем ее двухсторонней, и одна сторона будет немного пышнее. На нее мы укладываем кусок хлопкового ватина. И всю мини-гладильную доску обернем еще этим материалом. Хорошо, если есть кусок войлока, шерстяного драпа или старого одеяла. Но у меня это уже все закончилось. После того, как обмотали, можно иголкой с ниткой подхватить эти слои ватина, чтобы они не сдвигались и не сбивались. Чтобы сшить чехол, снимаем мерки, обхват и длину. У меня получается охват 60 сантиметров и длина 44 сантиметра. Делаем припуски на швы и выкраиваем деталь размером 62 на 50 сантиметров. Думаю, что этого хватит. Ее складываем пополам, и надо будет прошить по 2 сторонам. Сшить самый простой мешок. Ткань у меня плотная бязь, натуральный материал. И сразу же выкраиваем новый чехол для рукава для глажки. Выкраивать надо с запасом, потому что очень много ткани уйдет на подгибку. За машинкой шить легко и просто, по прямой. В рукаве для глажки скругленные углы. Там потихоньку подворачиваем, чтобы сохранить плавность линии. В этом чехле для рукава оставляем незашитое отверстие. Через него будем продевать шнур. Для мини-гладильной доски чехол мы делали впритык, чтобы он плотно обтягивал и не болтался. Мне сначала показалось, что я немного заузила, но сейчас смотрю,
Все идеально, очень хорошо сел. Оформляем незашитый край, просто подгибаем свободные ткани и зашиваем отверстия. Знаю, что многие непременно хотят, чтобы чехол был съемный, чтобы можно было его стирать. Скажу просто: не смеши мои копыта. Стирать прогоревший чехол никто не будет, его проще выкинуть. А еще лучше шить новый чехол и надеть его поверх старого. От этого гладилка станет только лучше, плотнее и крепче. Мини-гладильная доска готова. Она получилась двухсторонняя, и одна сторона помягче, а другая поплотнее. Продолжим работать с чехлом для рукава для глажки. В нашу подгибку при помощи булавки вставим шнур. Я взяла его от старого чехла. За столько лет с ним ничего не случилось. Он такой же крепкий. Вот что значит «сделано в СССР». Остается только надеть его на обновленный рукав для глажки. Равномерно распределяем складки, затягиваем и завязываем шнур. Все готово. Две замечательные гладильные поверхности. На всякий случай, вдруг кто не знает, рассказываю, зачем нужен рукав для глажки. По правилам, на рукавах рубашек, пиджаков не должно быть стрелок. Рукава одежды надевают на рукав для глажки и проглаживают, постепенно разворачивая рукава по кругу, чтобы не было следов утюга. И еще одна хитрость. Если рубашка с коротким рукавом, то стрелка допустима. Если с длинным, то нет. И у меня в работе постоянно два утюга. Стандартный большой и маленький дорожный утюжок. Нужны оба. Маленьким проутюживаем мелкие детали и небольшие швы, а большим клеим пиццу и утюжим готовые изделия. Надеюсь, что сегодняшнее видео было для вас полезным. Кто еще не подписан, подписывайтесь на канал, ставьте классы, пишите комментарии. Обязательно присоединяйтесь к моим группам в Одноклассниках, ВКонтакте и на платформе Яндекс.Дзен. Так вы всегда будете в курсе новостей. С вами была Полина. Всем пока-пока и до скорых встреч!